Друзья, привет! Видео короткое, буквально на минуту. Один полезный совет. Автомобиль Славута, декоративная крышка двигателя. Значит, не знаю как у кого, но я долго не мог понять такой нюанс. Что-то стучит под капотом. На определенных там оборотах или на скачках. Ну, выяснил. Но когда двигатель работает там в определенном диапазоне, ну, во всяком случае я слышал, что здесь что-то не то. Причем этот винтик закрученный, этот закрученный, а крышка гуляет. Сразу она не стучала. Но сейчас я тут покажу вам, тут есть такой чопик, там многие знают, в чем проблема, на который надевается вот здесь отверстие и так одевается. И вот он со временем... Сейчас я болты откручу. Вот этот такой выступ. И вот он, прямо видно, тут вот выработка. Если с нуля он плотно заходил, более-менее вот в это отверстие, вот, то тут и отверстие выработано, и здесь выработано. Ну и начинается при вибрации стучать. Так вот, совет, маленькое ноу-хау. Я сделал вот такую резинку, вырезал. Видите, тут даже видно, как она работает. Вот эти вот места. То есть идет вибрация, но резинка гасит колебания. Ставится вот на вот этот чопик. Потом вот так вот крышка поднимаем, загоняем, выравниваем. Можно чуть толще, но я так подобрал, у меня 3 мм она. Завинчиваем винты. Так, сейчас я быстренько завинчу. И вот имеем, что уже стука никакого нету. Видите, резинка давит, тут даже можно толще, но мне 3 мм устраивает, оно уже не стучит никак. Но чуть-чуть, если сильно постараться, конечно, можно с дуру и выгнуть. Но вообще вот нормально. Вот такое ноу-хау. У кого-то может щель вот эта больше быть, можно 5 здесь сюда. Главное, чтобы здесь резина гасила колебания. Спасибо за внимание. Надеюсь, кому-то пригодится.